Мы уже это проходили. Кое-кто не видел, а кое-кто забыл. Я вам напоминаю. Всех приветствую. Перед нами 3 рейки. В данном материале хотел отразить, как устраняется люфт вот с этой вот стороны, со стороны, где находится червяк. То есть здесь есть прижимная пробка, то есть там пружина, сухарь. Ну и коснемся и другой стороны, то вроде бы как я даже и не знал, что есть, ну, может, мало про это говорится, что ли. В общем, разберем все 3 механизма перед нами. С какого-то крупного джипа, видим, какой толстый, гидравлика. У нас наша российская безгидравлическая рейка. И у нас гидравлическая рейка с японского автомобиля. Видим, в обратную сторону. Есть еще сейчас электрогуры. Это по сути рейка та же самая, просто нету постоянного крутящегося насоса, а стоит бачок сразу со встроенным электронасосом и включается при необходимости. Есть еще также, ну, во всяком случае, я на данный момент только встречал в интернете 2 варианта электрорейки. У премиум класса электрорейка, сам электромотор реализован вот здесь, а у нашего российского автопрома, или, так сказать, первой модели электрорейк, оно реализовано в рулевом вале, ну, то есть в зоне рулевого вала, или перед входом в рейку, то есть он вот где-то вот здесь вот стоит, или выше, или вот прям к рейке крепится, а сама рейка остается вот такая вот простая, как говорится, которая без гидравлики и без электричества, так сказать. Но я считаю, что вот этот вариант более предпочтительный, если про долгосрок разговаривать. Почему? Потому что вот в этих вот рейках очень часто рвутся пыльники, залетает тут вода, ну и так далее. В общем, и они почему-то более дорогие, чем вот здесь вот, который находится. Но они, наверное, более чувствительные. Ну, в общем, в премиум автомобиле их устанавливают. Причина какая-то этому существует. Но в данном материале мы поговорим про сухари. Не про сухари, а про люфт вот с этой стороны. Собственно, суть сегодняшнего материала заключается вот в этом вот люфте со стороны сошки. Главное, люфты эти не путать. Есть люфт. Вот рулевая рейка стоит так, карданчиком вверх или под небольшим наклоном. Есть люфт, вот, я надеюсь, вы это видите. Есть люфт вверх-вниз, а есть люфт туда-сюда. Вперед-назад это называется. То есть от передних колес к задним колесам, вдоль горизонта. А есть по вертикали, а есть по горизонтали люфт. И почему именно я снимаю? Люди обнаруживают люфт по вертикали, вверх-вниз, но почему-то начинают решать проблемы. Не проблемы, а пытаются это решить инструментарием, который устраняет люфт по горизонтали. То есть вот эта вот пружина, которая там стоит, прижимная к червяку, она устраняет люфт по горизонтали. То есть она нужна для того, чтобы вот эти шлицы поддавить к шлицам, которые на червяке. Но поддавить их с небольшой силой, потому что если сильнее это начинаешь давить, происходит слишком, ну, в общем, повышенный износ. Он происходит и здесь, и по сухарю. Там вот мы сейчас разберем. В задней части сухарь полумесяцем. Повышенная нагрузка, трение. И таким образом очень сильно, ну, примерно в раз 5, если не больше, снижается ресурс вот этого узла. То есть вытирается вал сильнее в задней части, и что его потом вообще тяжело восстановить. Выходят из строя подшипники на червяке и стираются, самое главное, шлицы. Ну, ладно бы они стирались равномерно по всем шлицов. Вот здесь примерно вот такое вот расстояние. Мы едем-то в основном, у нас колеса прямо, ну или вот так вот мы чуть-чуть виляем. И получается вот там ямка вот такая выгребается. Ну, яма, в общем, в шлицах. И при дальнейших ремонтах, когда мы пытаемся здесь устранить все эти люфты, получается, в яме мы их устранили, как бы поддавили, а когда выкручиваем до конца, где шлицевая целая, или точно так же выгребается яма в середине на валу, уходим в края, у нас получается как бы закус или серьезное утяжеление. Ну все, разбираю все 3 рейки и посмотрим, как устроен весь этот механизм. Так.
Первый мы разберем рейку обыкновенную простую, которая без гидроусилителя руля. Ну или ее еще можно назвать, это как бы основа для рейки с электроусилителем. Да и в принципе и с гидроусилителем. Чем отличается эта рейка? У гидроусилителя вот здесь блок, его еще называют распределитель. В нем находится золотник, который при вращении руля открывает тот или иной канал. И отсюда отходят две трубки, идут вот сюда вот на гидроузел. Там в штоке поршень и две камеры. В зависимости от того, в какую камеру подается жидкость, туда рейка, как говорится, сама выезжает по системе гидравлики. В электричке, первые электрички, вот они пошли вот здесь, этот блок. То есть он отсоединяется и по сути остается такая же простая рейка. В премиум класса вот здесь электроблок, ну именно этот узел, он у всех одинаковый. Ну, это, конечно, я говорю так условно, приблизительно. В большинстве случаев, так назовем, это все одинаково. Сейчас я при вас это примерно разберу. Собственно, вот здесь вот находится пыльник, потому что здесь никакой блок не прикручивается. Вот так вот откручивается здесь гайка, вот такая вот. Здесь это бывает на стопоре, это тоже не важно. Суть вытащить вот это все дело. Все, вот я его вытаскиваю. Видите, здесь находится сальничек. Когда здесь что-то прикручено, электро или гидроузел, тут сальники или уплотнения уже над ним стоят. Все, убираем это дело в сторону. Вот здесь вот, в принципе, вот она, вот эта вот регулировочная прижимная часть. Вот мы ее выкрутили. Вот она гайка вращается, которая фиксируется. Российский производитель предоставил хоть насколько тут тянуть, затягивать. Вот. В иномарках это дело лишили пользователей. Я считаю, что это сделали правильно, потому что за всю жизнь этого узла больше чем на 1/4 прокручивать необходимости нету. Вообще абсолютно. Так, сейчас я вытащу червяк. Вот вытащила червяк. Здесь обычно находится вот подшипник. Иногда бывает втулка. Вот этот подшипник бывает разбивается. Здесь он тоже немножко шатается. Вот он червяк. Тоже его давайте сюда положим. Он нам не нужен. Подшипник здесь меняется, здесь где-то стопора. Вот, сейчас давайте. Вот он у нас ходит сухарь. Сразу я вам хочу показать. Я вот люфчу. Видите, да? Люфт вот такой вот вверх-вниз. И главное, что... Вот я сейчас вал немножко вытащу. Вот видите, вот. Оп, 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 оп. Сухарь шевелится вот так. Так, вытащу сейчас вал. Он немножко влезет в мазуте. Вал здесь вообще, как бы говорится, в убитом состоянии. И вот сейчас давайте я вытащу сухарь. Вот так выглядит сухарь. Сразу хочу обратить внимание, вот эта вот сфера у сухаря, она должна повторять. Потому что первое, это когда выработка здесь будет на вале. И вот это вот дело. Он вот просто вот здесь вот в сухаре. Вот так вот будет, ну, то есть, вот он полумесяцем. Это одна микровыработка. Как ее решают? Когда выработка здесь на валу, ну, естественно, в сухаре. Вал отдают в шлифовку. Шлифовка это вот коленвалы, где шлифуют. У нас это стоит всего лишь 1000 рублей. Весь его шлифовать не надо, шлифуют вот так вот. Но если коррозия и неровности присутствуют здесь, то и проходят здесь. Размеры обычно у них... Иногда одинаковые у всего вала, иногда разные. Здесь один размер, здесь другой. Все это по-разному встречается. После чего надо, так как здесь уменьшился размер и нету возможности приобрести сухарь, хотя они в основном продаются сейчас в наше время. У любого токаря есть вот примерно вот такой вот вал с сверлением и выезжает резец. То есть он крутит и резец больше уезжает. Он вот, то есть вот эту вот свою вот эту установку с резцом вставляет, вот это зажимает в резкодержатель. И вот она вращается, он выставляет на нужный диаметр. И в этом сухаре просто чуть-чуть поглубже выбирают сферу, уже полученную после проточки. Все. Таким образом сухарь идет обратно. Какая вторая выработка происходит здесь? Ну, давайте я сейчас вам обратно кое-что другое покажу. И дальше я вам скажу, какая выработка уже по цилиндру этого сухаря. То есть у сухаря есть цилиндр. Вот это вот место, где он ходит ходуном. То есть выработка на валу, это одно дело. И это крайний случай, когда вот до такого состояния доходит все.
когда туда попала влага. Это крайний случай. Даже сейчас я бы не сказал, что здесь что-то прям сильно критичное, но оно чуть-чуть есть. Но не сильно критичное. Понимаете, с этим можно ездить даже вот при таком состоянии. Это все ржавчина. Вы видите черноту? Вот, основная здесь выработка. Я вам показывал, как ходит в цилиндре сухарь. Сейчас я быстренько все обратно соберу. Буду собирать и вам показывать. Так, что-то я не вижу. Ага, вроде, да, запись пошла. В общем, я вставил вал, вставил червяк. Видим, как все это легко крутится. Вообще, конечно, это надо вот как бы вот так вот крутить, чтобы, ну, здесь хоть немножко был зацеп. Или берут маленький ключик, или какие-нибудь маленькие пассатижи, чтобы определить, какая нагрузка с той стороны у втулки вообще. То есть без поджатия. Какое усилие. В мануалах где-то это однозначно есть цифры. Цифры по нагрузке, там по контуру. Ну, в общем, поверьте мне, как бы там все было ни написано, все, кто делает рейки, это делают вот так вот рукой на ощущение. И вообще любой слесарь редко пользуется какими-то динамическими ключами, только где-то в очень важных местах, где нужно строгать 100 или там 90, и то суперпрофессионалы даже это чувствуют на руку. Вот, теперь давайте, что я вам покажу. Вот он сухарь, да? У которого есть там круглый цилиндр. Основная часть цилиндра работает здесь, не по кругу. По кругу тоже здесь есть небольшой зацеп, но основное вот, чтобы он не ходил вот так вот ходуном, вот они плоскости, которые ему не дают там ходить ходуном. Первое, надо, чтобы здесь не ходило, я повторяю. Все, вставляем сухарь. Еще раз я вам показываю, как он ходит ходуном. Вы это видите, да? Он в цилиндре ходит ходуном. Пружины мы не ставим. Это я для наглядности делаю. Все, погнали закручивать. Без пружины. И при этом мы крутим, только чуть-чуть побольше надо, ну буквально вот так вот, чтобы легко ощутить. И закручиваем. Я могу это уже так не крутить, я это почувствую, что я и так вот, я могу просто, смотрите, вот смотрите, я могу втянуть это. Вот, я втянул. Я уже не прокручу, все, он не крутится. Я, наверное, даже пассатижами не прокручу. Нет, пассатижами очень тяжело, но я могу прокрутить. И вот после этого, смотрите, я чуть-чуть ослабляю. Оп, все. Вот прям децл. Все, он начал крутиться руками практически. Ну там не забываем, что нету смазки, нету выработки. И на самом деле вот за такой пальчиками нельзя. Здесь надо вот, чтобы карданчик был, который сюда одевается. Или небольшой ключик. Все, она крутится легко. Теперь мы с вами закручиваем вот эту вот гайку. Ну давайте вот даже вот еще чуть-чуть я ослаблю. Оп. Все, вот она крутится легко. Давайте теперь накрутим гайку, которая нам зафиксирует, докуда мы затянули. Все. Откручиваем практически в ровняк, вот она чуть-чуть здесь торчит. Откручиваем. Вы заметите, что я убрал люфт без всякой пружины. Никакой пружины здесь нету. Откручиваю. Не прокручивая гайку. Сейчас я уже. Нет у меня спецключа, да и не нужен он мне. Все, мы открутили. Вкладываем пружину. Вы сейчас поймете, для чего я это все делаю. Оп, пошла пружина. Усилие пошло. Я вам не показал, какая там щель у пружины. Смотрите, кручу рукой. Кручиваю дальше. Так, мне чтобы гайка не провернулась. Пружина вдавливается. Так, нет, я начал уже. Так. Ага, вот она торчит. В принципе, рукой могу провернуть. Сейчас. Вот, видите? Усилие чуть-чуть, поэтому я говорю, здесь должен быть такой вот небольшой карданчик. Спокойно, кручу. Пружина практически не создала никакого усилия. В чем прикол, я вам сейчас разберу, не буду уже затягивать, я на паузу поставлю. Так, запись пошла, вот теперь вот я вам показываю. Вот оно место под пружину, вот он сухарь, да?
Видите, здесь расстояние не очень-то и большое. Это именно и есть то расстояние, которое заложено производителем для усилия пружин. Смотрите, я руками сдавлю. Видите? Здесь усилие. И это максимальное усилие, которое должно давить на сухарь, чтобы здесь создавалось трение, и на шлицевые. Больше давить нельзя. Устранять люфт сухаря в рейке, когда вот он вот так вот там ходит ходуном. Или устранять выработку вот здесь вот зажатием. Это движение в один конец. Только вы это сделали, через полгода вам потребуется это сделать еще. Потому что выработка здесь начинает до такой степени сильная быть. Еще не дай бог там есть немножко влага, смазка не идеально ровная. Ну, не идеально хорошая. Выработка молниеносная начинается вот здесь. Начинаете очень сильно стирать вал и начинаете убивать шлицевое соединение, выгребать там яму. Видите, да? Теперь второе. Почему это происходит вообще у людей? Регулировка происходит. Вот посмотрите, у нас вот здесь вот цилиндр, а вот она ровная часть. Регулируется именно без пружины. Пружина здесь ничего не делает. Регулировка обеспечивается вот так. Потому что, обратите внимание, у нас 3 плоскости, которые не дают сухарю шевелиться. Первая плоскость, вторая и третья, задняя, она не дает сухарю шевелиться. И подкидывая шайбы, вы только вот сделаете вот так вот, еще больше щель, и это будет шевелиться. И вам придется еще сильнее затягивать. То есть это путь в никуда. Если в иномарке не реализована никак регулировка, то шайбу нужно подкидывать вот сюда, не под пружину, а вот сюда. Даже если у вас разбит цилиндр, вот именно третья часть, задняя, она вам все равно уменьшит ход сухаря. Уменьшит, понимаете? Не до конца, но уменьшит. Нельзя подкидывать под пружины, создавать вот такой вот. Теперь как все-таки устранить люфт по цилиндру? Сейчас, наверное, видео скоро выключится. В общем, я сейчас сразу вам объясню. На круговой люфт можно особо не смотреть, но бывают случаи, когда коррозия там и так далее поела, что у этого сухаря есть люфт еще вот такой. В данном случае у нас здесь он и есть. Почему он здесь еще вот такой вот большой? Потому что, смотрите, видите, как мало там? То есть он здесь очень мало цепляет. Как бы здесь плотно не сделай, все равно будет какой-то микролюфт. Вот. И это, в принципе, с этим никто и не борется. Борются вот с этими плоскостями. Не надо смотреть на круг, на диаметр. Вот они. Как этот вопрос решается? Просто берете полторашку, ровную часть под этикеткой, которая. Вырезаете 2 полоски. 2 полоски. Вставляете эти полоски. И после того, как вы их там вставили туда, вы, получается, увеличили толщину. Вставляете уже сухарь. Да, он где-то будет немножко плотно идти. Можно, если у вас вот так вот сильно здесь разбито, да? Если разбито очень сильно по кругу, как в данном случае, то можно и сделать по кругу, но это будет очень плотно, потому что, как правило, по бокам здесь очень мелко. Можно сделать одну полоску, которая начнется вот отсюда, возьмет одну сторону и закончится здесь. Да, можно сделать так. Но, естественно, у этой полоски вы должны вырезать вот такой вот полумесяц. И вставляется не она, а вот так вот обкручивается, а потом он. Естественно, полоска у вас будет съезжать. А углубляется она, а потом уже сухарь аккуратненько. Ну, все это смазочкой мажете, чтобы оно все скользило. И сухарь встает там очень плотно. И не нужно подкидывать никакие шайбы. Ничего не надо подкидывать. Шайба подкидывается не под пружину вообще. Она подкидывается только сюда. Если отсутствует с завода вот такая регулировка. Но я сколько реек видел, я еще не видел, где отсутствует вот этот вот четверть оборота, проворота. В основном она у всех есть. Нужно сухарь подгонять вот этой плоскостью. Этим самым еще добавляется одна опора, которая не дает. Как это все вообще происходит, поломка? Пружина здесь нужна для компенсации, временной компенсации. Понимаете, и для усилия, которое
ну, как бы это сказать, есть температурные расширения, невозможно подогнать без пружины, чтобы четко. Есть температурные расширения. Потом есть там через 10, 20, 30, 50 тысяч есть небольшая все равно выработка. И пружинка, она чуть-чуть здесь создает микрощелочку, она его подводит. И вот после того, как она оттронулась, уже начинается вот этот вот ход. И после этого уже, понимаете, да, начинает здесь больше убивать. В принципе, когда пользователь что-то слышит, достаточно просто вот так вот это сомкнуть, и все затыкается. Не вдавливать, вдавить, что аж там тяжело, а достаточно просто немножко сомкнуть. Вот. Она нужна, чтобы вот когда вот это вот какие-то небольшие выработки произошли, чтобы вы могли спокойно дальше ездить. Но у вас чуть-чуть, что-то там, чуть-чуть легенькое там беспокоило, но вы могли продолжать ездить. Вот и все. Для чего нужна эта пружина? Компенсировать. Компенсировать выработку, которая будет происходить со временем. Ну и чуть-чуть создавать небольшое усилие между зубьев, вот между этих зубьев. То есть она их вот так втыкает, вот так вот, поближе. Все. И вот эта вот длина пружины, это именно то усилие, которое нельзя превышать. Если без пружины перекрутить сильнее, это почувствуется, что вот, ну, вот таким вот небольшим рычажком оно просто не крутится. И это получается больше усилия. Так, теперь давайте скажу. Есть люди, смотрят на это все по-разному, крутые. Как это вообще по-крутому можно решить вопрос? Можно ли вот это все разобрать, здесь сфрезеровать и завтулить? Да, конечно, пожалуйста. Но здесь резьба это не позволяет. Бывает, стенка это не позволяет. Ну, в принципе, можно. Есть еще такие вещи, как МС-2000. Можно это все отмыть. И цилиндр здесь и здесь, там слоев по 5 МС-2000 нанести, это все засушить. И здесь вот нанести. Все то же самое. Точно так же можно и здесь вот его наносить. На края восстановить сферу. Тоже это все рабочий вариант. Можно это все, да, как говорится, здесь фрезеровать, завтулить. Но вот этот вариант с полторашкой, он рабочий. Кстати, вот эту рейку я разобрал. Здесь был уже этот сухарь. Он был полностью по кругу. Видите, да, от полторашки. Здесь были вырезаны окошки, я просто вытащил, выдрал. Рейка не люфтила, она была снята. То есть кто-то уже это сделал. Это нормальная практика. Это работает тысячами километров. Понимаете? То есть вот эта рейка полжизни автомобиля дожила. А потом, когда вот сюда вот ложат вот эти подкладки, что проездили вот с этим, с небольшим стучком, вот он легкий стучок появился и продолжают ездить. Он начинает все больше и больше. А хотя нужно, когда он только чуть-чуть застучал, нужно вот так вот чуть-чуть вот их сомкнуть. И все. При регулировке. И появится третья опора, и сухарь не будет воротить. И не разбивать алюминий. Вот, только чуть-чуть мелочь началась. Ну, есть дюйт, он там начинает воротиться. И что уже делать? Ну да, все просто, очень быстро, не надо даже рейку снимать. Две полоски вставили, уплотнили вот это дело. И поехали дальше. Когда разбивает вот здесь вот, ну, вытачивает и вал, это уже, поверьте мне, это такие уже дробоганы, которые, ну, извините меня, там колеса на ходу отваливаются. Вот таких машин. Ну вот, в частности, вот здесь вот я вам еще раз вал могу показать. Червяк здесь. Сейчас я червяк. Как проверяется вот это вот? Просто ставится линейка и на просвет смотрится. Есть яма выработка. Ну, вот так линейка ведется и все. Даже здесь вот то, что вот это вот все выработка, это все не выработка ржа. Это все можно спокойно отмыть, да, помазать смазкой, и это все будет работать. Если главное устранить вот этот вот люфт, вот этот сухаря. Вот. Еще можно это все отмыть, покрыть МС-2000, поры закрыть, будет гладенькая поверхность. Прекрасно. Максимум чуть через 5000, потому что кисточка, если наносить МС-2000, да, и засушивать, максимум через 5000 он его где-то бугры снимет, подровняет, подполирует, так сказать. И может появиться такая мелочь вообще через 5000 пробега, и все. Потому что... Почему? Потому что образуется вот здесь микрощелочка. Сухарь притрется.
Просто чуть-чуть. Вот прям, это даже не четверть витка, это 1/5 витка. И все. Так, я думаю, что с этой рейкой мы закончили. Еще раз повторю. Такой конструктив здесь, это не важно. Электричка, которая стоит здесь, электричка, которая стоит здесь, или это гидрорейка, у которой распределители здесь, а здесь гидропрошарок. Именно этот узел, он реализован в 95, если не 98% случаев, всегда одинаково. Начинаем, переходим уже к японо-матери и к американскому, какой-то там джип. Так, собственно, американская. Обратите внимание, есть метки. Если хорошенечко оттереть, здесь еще обычно написано все с градусами. Ну, то есть, насколько, что можно подтянуть и так далее. Здесь вот под спецключ. Здесь была какая-то пробка-заглушка. Здесь спецключ. Сейчас постараюсь как-нибудь открутить. Не знаю, получится, нет. Ну, получится. Я думаю, получится по-любому. Так, ну, собственно, принес я ее из тисков. Звездочка мне не потребовалась. Какая-то у них тут. Головкой на 16. Спокойно. Я это дело сорвал. Вот она пробка. Вот пружинка. Сразу обращаем внимание. Ямки под пружинки. Сейчас вот я пальчиком возьму. Вот она туда встала. Пол пружины углубляется туда. Вот смотрите, пол пружины. Надеюсь, вы видите. Один виток. Один виток пружины. Потому что и она жмется точно так же. Вот я ее спокойно жму. Потому что прижим вот этого сухаря осуществляется металлом. Вот эта плоскость добавляется. Пружина, вот эта вот, она, как бы это сказать, как предохранитель, когда небольшой микролюфт образуется. Никакой фиксации, я имею в виду контргайки, там еще чего-нибудь. Резьбовой фиксатор. Помазали, крутанули, усилие появилось без гидроузла. Ну или вжали до конца, потом на определенный угол. Скорее всего, здесь существует схема такая. Вжали, бах, уперлось, это придавили все. А потом существует, насколько нужно дальше отправить. Я рейки не делаю, но примерно это делается, я думаю, что еще так. Прижимается она и чуть-чуть немножко ослабливается. А пружина уже является постоянным прижимом легким. И как бы компенсатором, когда образуется там через 100 тысяч или через 200 небольшой люфток, чтобы появился какой-то мелкий. Потому что если пружины не будет и здесь появится щель, стучать будет очень сильно. Чтобы это какой-то такой мелкий люфточек был, и вы приехали, чтобы чуть-чуть вот так вот на 1/5 вам его провернули, и все, на этом все. Если при этом сухарь не ходит ходуном. В данном случае резьбовой фиксатор, видать, залез, я не могу никак вытащить сухарь. Поэтому придется сейчас разбирать рейку. Это снимать гидроузел, откручивать трубки, вытаскивать червяк, вытаскивать вал. Ну а что поделаешь, чтобы показать сухари, как там это все реализовано. Ну, в общем, разобрал я эту какого-то американского. Снял от гидроузел. Забрал гидроузел. Там, я не знаю, должны увидеть, там все сухо. Она не крутилась даже вообще. Вот она крутится. Вал в хорошем состоянии. Слава, хоть там и все сухо. Вот. Можно посмотреть это здесь. Выработки я и так вижу, что тут нету. Вот она, судя по всему, она где-то пролежала. Вот я вытащил у него сухарь. В сухаре сделана выборка и сделана вставка из цветмета. Вот такой вот сухарик прекрасный. Сделан он из дюрали, поэтому если в вашем случае сухарь из стали, можно сделать спокойно из D16. Вот прекрасно, вот видите, да? Все по цилиндру. Кое-как я его оттуда выковырил, отсюда не получалось. Сразу скажу секрет, вот видите шлицы. Вот так повернул на бок, надеюсь, вам видно. И с той стороны как бы кое-как выбил. Даже тут немножко, вот видите, немножко поцарапал. Но других вариантов не было, потому что все это заряжало. Видим, здесь еще уплотнительное колечко для дополнительной герметизации. Ну и, собственно, вот она пружинка. Вставляем пружинку. Я надеюсь, вы увидите, что никакая пружина ничего не обеспечивает никакой прижим.
она уже идет как предохранитель и обеспечивает, ну, небольшой прижим, который не способен удержать никакие выработки, если они образовались. Он всего лишь нужен для того, чтобы когда образуется щель между ними, между этими деталями, чтобы она очень сильно не гремела. Вот. Но когда небольшой этот люфточек появляется, естественно, будет шевелиться сухарь. В данной рейке неизвестно, сколько она прошла, потому что это все такое крупное, мощное. Вот. Если я сейчас вот его вставлю, вот, я надеюсь, вы увидите. По валу сухарь вообще абсолютно не шевелится. Вот она, видите, это сфера, которую можно точно так же, если даже здесь по сфере начинается нисхождение, можно немножко ее выбрать. Вот это вот вкладыш, скорее всего, там приклеенный, а может быть и не приклеенный. Он может быть просто вставленный и сейчас не вываливается. Но, скорее всего, приклеенный. Вот. В общем, еще раз повторю, если сухарь ходит в цилиндре, здесь можно, ну, здесь есть какие-то чуть-чуть потертости, возможно, ходило чуть-чуть. Здесь можно нанести МС-2000, там можно нанести. Ну, здесь хватит. Или вставить, вырезать вот так вот полоски и вставить. Как-то так. Так. Но когда это немножечко стучит, нужно всего лишь устранить люфт между ними. Я вот только не знаю, почему они конструктивно решили вопрос, чтобы давило только вот здесь, чтобы вот эта вот плоскость практически не участвовала. Я не знаю почему. Если в какой-то рейке встречается, что вот это вот откручивается и не имеет вообще регулировки, ну я в это вообще тяжело верю, ну допустим, то тогда сюда нужно подкладывать шайбочку и не втягивать до конца, а ну получается, да, на резьбу нанести резьбовой фиксатор и уже не докручивать. То есть нужно докрутить до конца, все закусило и чуть приотпустить, чтобы она крутилась свободно. Можно даже это сначала сделать без пружины, чтобы точно понять, сколько останется витков. Потом уже вложить пружину и настолько же закрутить, как говорится. Но еще раз повторяю, можно это делать сразу с пружиной, потому что вращая вот здесь рукой, когда она закусила, это все почувствуется. Если в среднем состоянии произвелась регулировка и все хорошо, а уходит в края и в краях закусывает, то это выработка, яма на валу. Вот. Еще бывает такое немножко, когда выработка по шлицевой части, вот по этой части, в середине выработка, да, то есть получается, здесь требуется больше вал немножко прижать, а в края нет. Вот именно эта пружина это и компенсирует. То есть получается в середине у вас будет образовываться микрощелочка и пружина будет поджимать, а в краях будет сухарь поджиматься обратно. Но в этом случае просто надо, чтобы сухарь по цилиндру не ходил, и все будет работать. Ну а вообще лучше не доводить рейку до этого. Честно сказать, я на своей практике не встречал, чтобы шлицы вот так ямой выгребли. Это происходит у очень серьезных дробоганов. Максимум, что я встречал, когда выбрана, ну, вал с задней стороны, и это и то, после того, как 2-3 года ездят, с подкладками, с пружинами, сильно вдавливают и еще ездят с водой. Вырабатывается задняя часть, шлицевая при этом обычно хорошая и достаточно устранить вот этот люфт по цилиндру. Достаточно отшлифовать вал по кругу и восстановить сферу здесь. Все. Даже если есть выработка по шлицам, мифическая, она не будет доставлять каких-то проблем при работе рейки. Как-то так. Ну что, переходим к япономатери, а эту я сейчас соберу обратно. Так, ну собственно перед нами япономать, не знаю от чего. Наблюдаем все те же самые механизмы. Вот эта вот чашечка, видим, да? На ней как бы типа приварен, но это все одноцельное. Вращательный и контргайка, как мы видели на рейке российского производства. Как говорится, пожалуйста, устраняйте люфт. Никакие тут 35-50 тысяч не требуются. Достаточно снять контргайки
и немножко подтянуть. Не втягивать, а вот здесь вот есть карданчик, и немножко подтянуть. Или можно втянуть, я думаю, что технология здесь такая, втягивается и потом на какой-то градус приотпускается. И, скорее всего, в интернете эта информация есть. На какой-то градус приотпускается и потом опять фиксируется. Как только образовывается между сухарем и поджимной вот этой вот частью люфт, начинается какое-то мелкое дребезжание и, соответственно, разбивать сухарь. Начинает, если дальше ездить, то хана, как говорится. Рейка по этой стороне вообще видим, как все блескучее. Ну, а здесь видим, в каком состоянии, да? Но это все восстанавливается спокойно. Валы шлифуются, есть сальники уменьшенного размера. Это все восстанавливается при необходимости. Но когда дубликатные, ой, не дубликатные, ну и дубликаты есть, и контрактные запчасти идут, как говорится, за копейки, поэтому этим никто не занимается. Ну, на некоторые машины делают. В общем, снимаю контргайку сейчас и посмотрим, что там у нас. Так, сорвалась контргайка в тисках, вот видим, да? Здесь я уже взял, я еще не откручивал, вот взял ключик на 12, вот все, пошла откручиваться. Вот, я прям при вас это разбираю. Вот она, эта вот пробка. И обратите внимание, здесь реализовано по большому кругу. Как я считаю, что и должно быть. По большому кругу прижим. Не по маленькому, как в американском варианте, а по большому. Не, ну, американцы тоже, знаете. Ребята такие. Видите, в какой яме это все дело? Сейчас буду пробовать выудить оттуда сухарь. Кстати, хочу обратить ваше внимание. Ну, рейка, да, естественно, как бы выбросилась. Так, надеюсь, что вам будет видно. Как бы это сделать, чтобы вам было видно-то, а? Ну, надеюсь, что видно. В общем, я шевелю, и сухарик ходит ходуном немножко. Ну, вот сейчас вот я вот это вот снял. Я надеюсь, вам видно. То есть люфт сейчас есть. Люфт есть. Так, ну, в общем, я ее просто перевернул, сухарь выпал. Но сделано у них по наружке. Видите? У них сделан упор по наружке. Давайте вставляем пружину. Давайте вставляем пружину. Посмотрим, что здесь у нас делает пружина. Видим, точно такая же щель. Все, пружина спокойно рукой гнется. Я первый раз, честно скажу, такое встречаю. Чтобы уменьшить трение. И из-за этого можно и поджимать, как говорится, сильнее. Рейка катается по валу. Получается, если в такой, ну и можно брать во внимание, что так можно реализовать ремонт рейки. Хороший вариант. То есть получается, если зашлифовать вал, то здесь просто вышплинтовывается вот этот круг, и его, как говорится, вообще можно у токаря, как говорится, выбрать сферу, какая необходима. Представляете как? Это сделано для снижения нагрузки на трение. Ну и плюс еще можно такую рейку, получается, можно поддавливать гораздо сильнее. Потому что здесь трения, как говорится, нету. Здесь уже идет качение. Ну, люфтик. Здесь другая проблема появляется. Смотрите. Здесь появляется другая проблема. Вот она проблема. Именно в этом сухаре. Видите? И здесь хоть как, если ты подожмешь, ну что толку-то? Ну, люфт все равно будет. Видите? Так сделано хорошо, нету трения. Вал будет дольше жить. Но здесь надо просто подкладывать шайбы, чтобы вот устранить этот люфт. Ну, естественно, чтобы сам сухарь не ходил. Усилять. В чем, как решают этот вопрос еще? Усиляют прижим. И когда усиляют прижим, оно уже, как говорится, меньше. Я надеюсь, вы слышите. И ему сложнее там проскользнуть. Он, если это даже и делает, он это делает, ну, как бы такие глухие звуки. Не вот так легко. Если мы создали усилие. И точно так же и сухарь. Если мы создаем здесь вот сумасшедшее усилие, которое снижает ресурс рейки,
оно как бы меньше стучит, и звуки такие более глухие, понимаете? Вот, но это неправильно, надо устранять вот эти люфты. Ну и получается, здесь, если в сухаре люфт, вот давайте сейчас я его... А в сухаре здесь, скорее всего, люфт. Но даже здесь, в этом случае, если в сухаре устранить люфт, у нас здесь есть люфт вот в этом бегунке. Здесь надо расшплинтовывать и подкладывать шайбы. Все. То есть, как и в тех рейках, есть люфт в сфере в полумесяца, а есть люфт в самом сухаре. И прижимами это делать нельзя, если вам рейка дорого. Если вам пофиг, да, можно поджать в последний путь на полгода, на год. Ну, давайте я сейчас еще раз ставлю. Вот я вот. Сухарь, вы знаете, плотно. Сухарь-то плотненько зашел. Сухарь здесь плотненько. То, что я пошевелил, ну, не знаю. Да, вот она, видите? Она шевелится. Сухарь плотненько. Так, нечем подстукнуть. Ну, давайте чем-нибудь подстукнем. Вот. Она там, на том бегунке. На том бегунке он. Вот он, рейка, видите, ходит. Вот ее почему и заменили. Здесь можно только чуть-чуть более-менее его там угомонить, хорошенечко прижать. Видите, ходит. Это ролик. Это ролик там ходит ходуном. И более сильным прижимом можно только, ну, немножко это снизить, но увеличить там нагрузку. Лучше нужно разобрать и в сухаре просто расшплинтовать, выбить палец и подложить шайбы, чтобы ролик не ходил. А так решение очень хорошее. Вот, в принципе, и все. Не поджимайте, не подкладывайте ни под какие пружины, не слушайте никаких СТО, где с вас пытаются по 35 тысяч денег сцепить. Вам усиляют эти пружины. Пружина не работает здесь никак. Здесь работает вот этот контакт. Пружина — это уже последняя контрмера, при которой вы едете в СТО. А прижиматься она должна вот этой частью. Вот. И устранять вот этот люфтик между сухарем и вот этой прижимной частью, оно не стоит, ну, 35 тысяч. Оно даже 10 тысяч не стоит. И 5 оно не стоит. Нельзя это повторить! Ну, 1000, может быть, 2, я не знаю, смотря какой регион. А так это вообще-то, в принципе, делается сам. Вот. Вот он, этот гидрораспределительный механизм. Крутишь, колеса поднял, крутишь его вот так за карданчик рукой и спокойно поджимаешь. Как только тяжело стало, можно это, ну, еще раз повторю другим вариантом. Втянул до конца и потом ослабил. И почувствовал, что все оно закрутилось. Ну, как-то так. Ладно, все. Всем спасибо. Остановитесь! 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 Остановитесь!